світ геймінгу, в якому ми живемо. Колеги, вітаю, з вами Дюха. Сьогодні ми продовжуємо проходити StarCraft 2 Heart of the Swarm, кампанію за Зергів. В минулій місії ми вбили доктора Наруда, який був а, якби, слугою Амуна. Наруд, Амун, блядь, все так схоже. Ми дізналися страшну таємницю, що Амун живий. от. Керриган доводится, это якось разребата. Счет ремалы ультралискив. Ок, бы файну. Для ему дали. Иша, прикажи Левиафану взлетать. Мы отправляемся. Керриган, ты ведь что-то узнала в лаборатории, заглянув в сознание народа. Я увидела Амуна. Он старше нашей вселенной. Его могущество безгранично. И вот он ожил вновь. Он пойдет перед Роем, так же, как и все остальные. Мы даже не знаем, где он. Нужно подготовиться к его приходу. Но сначала я сведу старые счеты. До Рейну Мы направим нашего Левиафана в пространство Доминиона. И начнем поиск тиранского корабля Гиперион. Ты хочешь, чтобы они помогли нам найти тирана Джима Рейнера? Поэтому шукать Мета Хорнера, Доминион Спейс. Find Джим Рейнор. Повертаємось до нашого слона тиранского. А вот и вин. Боже, какие все красы! Валерия. Мы принимаем какой-то сигнал. Внимание, получен псионный сигнал. И они охуеют. Не поддается классификации. Керриган. Что с тобой стало? Как? Нет времени. Слушай внимательно. Джим жив, но я не могу найти его. Зато ты можешь. Взломай сеть доминиона и определи, где его держат. Как мы можем верить ей? Валериан, если есть хоть малейший шанс спасти Джима, я отправлюсь за ним. Взломать защищенную сеть доминиона будет непросто. Только один человек способен на это. Полковник Орлан. А его держат в плену. Мирахан. Капитан наемников? А, Сазиночка. Наша подруга? Не совсем. Там все сложно. Не будем об этом. Хм. Найди его, Мэтт. Мы оба перед ним в долгу. Окей. Мы на гиперион поворачиваемся. Як все его незроблять? А тут, тут в зале открытый космос просто, так Иша. Мы прибыли в сектор Доминиона. Наша цель Кархал. Пока нет. Сперва мне надо кое-что сделать. Какие преимущества это нам даст, моя королева? Сказать Абатуру, чтобы он готовился собирать новую эссенцию. Помолчи, Иша. Mm, ну да. Это личное дело. Ничего хорошего из этого не выйдет. Но я должна попытаться. Когда я смотрю на все эти звезды, то думаю о Земле, вспоминая ее зеленые поля. Ты не можешь снова отправиться домой. Я знаю. На Земле у меня больше нет дома. Я хотела сказать, что не позволю тебе. Власти заметят твое возвращение. И они могут задумать еще одну экспедицию в наш уголок космоса. Когда-нибудь они обязательно вернутся. Я знаю. И я буду готова к этому. Шкода тебе, конечно, трошки стуков. Тут никто с нами балакать не хочет, у нас тут ничего не изменилось. Значит, идем на миссию. Для взлома защищенной сети доминиона нам нужен лучший дешифровщик. И это полковник Орлан. К несчастью его держит пленником Мирахан, известный как один из самых психованных главарей наемников. Ну що, підемо до твоєї подружки. Вона була, до речі, в компанії тиранів. Ми тоді збирали гроші, щоб її підкупити. І вона якраз взяла в полон цього е орла хан, да, якщо я правильно розчув. Коротше, там є якась історія у Мета Хорнера з нею, що він колись щось грав в карти і, здається, вигравав цю міру хан. І в якийсь момент вона поставила себе на кон, і він її виграв. І тепер вона хоче з ним. Е Стосунків, а він цього не дуже хоче, тому думаю, думаю, зараз ми щось про це почуємо. Боже, ну які, які боже, які картинки роблять ці, ці Йобані Блізард. Ну які вони були хороші колись. Мирахан, это принц Валериан. Вы слышите меня? Слышу тебя, принцесса. Я знаю, ты там с Мэтью. Дай-ка его сюда. Вы забываетесь, наемница. Здравствуй, Мира. Мэтью, ты не звонишь и не пишешь. Мне кажется, ты совсем забыл меня. Нам нужна твоя помощь. Мы знаем, что полковник Орлан у тебя. Только он может взломать защищенную сеть Доминиона. Ну, конечно, милый. Но только с разрешения Джеймса Рейнера. Джима сейчас здесь нет. Как жаль! Значит, я не могу освободить полковника. Послушай, Мира, без Орлана нам не спасти Джима. Просто отдай его нам. Дорогуша, для наемника нет ничего важнее репутации. Я передам пленника только моему клиенту. И даже твои дьявольские обаяния и настойчивость тебе не помогут. Прости. Буду вызволять, и его. Диверсия в астероидном поле заставит миру обратить на нас внимание. Для этого придется разрушить ее основную базу. Непростая задача. Нам нужна собственная база. Тут недалеко одна из баз мира. Если мы разобьем ее, то сможем разобрать нашу понял. станцию на ее территории. Мы в космосе будем играть в StarCraft. Лечу к Нихуя суби. Нихуя себе. Так, давайте прокликаем эту идею послухаем мои какие смешные фразочки. Сенсоры засекли сигнал станции Миры. Можно начинать. Добро. Сейчас прокликаем. Связь налажена. Проверка связи. Прием. Принимаю сообщение. Эта штука работает. Звон. По-моему, передатчик вышел из строя. Есть там кто-нибудь? Мира. Это ты? Клянусь, больше никогда не буду играть в карты. Вот, это я Чёртовы пираты. Может быть, с виду Гиперион и не поражает, но все, что требуется, он может. Я бы сказал, что шанс успешно пройти через астероидное поле составляет примерно один из 3720. Стоит попасть в яблочко, и костяшки домино развалится, как карточный домик, шах и мат. Нравится мой корабль. Погоди, сейчас я еще газану как следует. <реш> Хорнер на связи. Це. Жду подтверждения. Ну, короче, да, в, в карты что-то он и выиграл. Ого, у него демеджа. Нормально, Подтуждаю. короче, Старкрафт даже в космосе, вы бачите? О, блин. Это астероидное поле слишком плотное. Ага, Дойдется охуенно. сделать короткий прыжок. Чудно. С помощью прыжка также можно быстро выйти из боя. Боже, свон. Все свои, все свои. Литка Дзедзекала, Наташка Дзиня, Витька Гупала. Вести скорость. Курс проложен. Этот район патрулируют истребители Мира. Слишком много целей для наших Рекомен. основных орудий. Но мы можем послать туда тактическое звено. Это уравняет шанс. Они регенятся. Как а вон и бесконечные, да? Это Мы вот-вот превратимся в пыль. Курс проложен. Где мы зъебаем Крейсерская скорость. А мы захилом осяка. Лежу в оба. Будет сделано. А то у нас спид разъебало, да. Но у нас реген Е, но такой не дуже сильный. Подтверждаю. Я а, просто не понимаю, а мы... А ми... Ага, у нас есть Амата. Да так что мало не покажется. К счастью, наши дальнобойные ямато еще мощнее. А, наши эти ці... штучки регенятся. А Давайте прицелься вон в ту башню. Окей. Давай. Лечу к месту назначения. Многочисленные скоростники. Легко и просто. Да, винных их тренуй автоматично, селиточки, добро. О, что бот. Сделано. Это ремонтный робот. Он может мгновенно отремонтировать гиперион и пополнить резерв истребителей. Давай, ты вот здесь сюда. Лечу к месту назначения. Мы попали под сильный обстрел. Многочисленные Решевые противники. Да поможем отрожки нашим синдронам. Подтверждаю. Рейсерская скорость. Эй, идти не узнал сама Принимаю okay. сообщение. в оба. Отлично. Теперь мы можем использовать эту базу для производства автоматизированных истребителей. Как только очередная эскадрилья будет построена, база направит ее против кораблей Миры. Может просто поговорить с Мирой? Здесь так дела не делаются, валерия Миражи. Опа, магнитные мины. Они могут серьезно нас потрепать. Правда, они двигаются по прямой. Так что ты сможешь заломить вираж или прыгнуть в крайнем случае. Окей. Ну, Сука, это, ну, такая человая миссия. Легко и просто. Депови. Здесь есть минералы. Нам не помешают ресурсы. А мы апгрейдить еще можем. Добудь эти минералы и я смогу модифицировать гиперион. Прикольно. Место назначения. Ну, короче, все таки мои... Я люблю такие миссии, если честно. Они зазвичай легкие, но, но, но повсюду але, повсюду ну, прикольные механики какие-то так, так минеральные кластеры какие-то. Доброе, пошукаем. Это они, да? Это доп, доп, миссия. Будет сделано. Легко и просто. Тут есть оба минеральчика. Координаты получены. Выбираем. А тут Пряжу минералы опыта. есть. Подтверждаю. Тут все, это изи доджится. Это изи доджится. Координаты получены. Легко и просто. Так, первая прокачка есть. И что стало? Ситуация завершена. Говори, что еще нужно улучшить. И я найду способ. Главное, чтобы были минералы. А у нас Прекрасно. теперь висим летачки. Сенсоры показывают, что мы собрали все минералы в этом районе. Добре. Сенсоры засекли килмарийских горнодобытчиков. А дэмэдж, дэмэдж такой. Оборона. И боевой корабль Капитолий. Нам не обязательно связываться с ними. Да, но у них могут быть ценные ресурсы и оборудование. Подтверждаем. Не, мы с ними свяжемся. У нас выбора Лечу нема. Мы же проходим тут на 100% вообще, да? Легко и просто. Будет сделано. Так, Курс проложен. Ібать їх тут багато насправді. Приступаємо. Приступаємо так, добиваємо цього, добиваємо цього. А, в, а я не можу контролювати, воно там автоматично працює, добре. А, там є репербот. Ого, все нормально. станцію роз'їбали. Випускаємо наших літачків. Все, хілимось і йдемо їбашить цього пірата.

Ого. А ты, блядь, затрахов, мане. Блядь, кто кого? Моего. Ух ты! У них есть генератор электрического поля. Эта штуковина может на время вывести из строя вражеский корабль. Давайте же скорее установим его.

Будет треба бегать, треба бегать. В космопорте строятся мать? новые корабли. Серьезные а, повреждения, многочисленные пробоины в корпусе. Да, сейчас же вы можем Крейсерская скорость. Легко и просто. Кисти миражи наши вообще, блять, юзлосни. с ними. Хоть что-то втанковывать. Лечу к месту назначения. Многочисленные повреждения. Легко и просто.

Я так розумію, що ці допки нам, ну, для керіган, нічого не дадуть, вони просто полегшують цю місію. А в іншому вони нам ніхуя не дають. Так, отут уже, звісно, веселуха. Так, це є. А, ну тут наче не важко навіть. Отут ми це роз'їбали і тепер апгрейдимось. Опа. Тепер він ще Можеш не Йобаний в рот, скільки мені. Так, офаємо його. Робимо залп Ямато. Все, тут все винесли. Чекаємо наших. Ого, тут дохуя всього. Ча, треба щоб у нас відрегенелися просто наші файтери. Легко і просто. Або спільно з цими зайдемо, ребятками. Також нам підходить такий варіант. Ну да, з ними підемо. О, 10 штук з'явилось. О. Це вже нормальна кількість. Я тільки не зрозумів як. Вони типа з гіперіона випали. Це знищуємо бази. Тут аж дві. 2 Перша є. Огонь по в жопу. Все, доносимо, доносимо. Є. Окей. Мы почти победили. Вперд! Подтверждаем. Краса. Так, збираємо останні мінерали тут. контакт, Ой, блядь! Ой, блядь, який додж? На тоненького. Але все ж вийшло. Вообще 150. А? ты украл все мои ресурсы. О, у нас тоже гипериончик взялся. Oh да гипериончик живы. Вижу оба. Координаты получены. Легко и просто. Вижу оба. Крейсерская скорость. Уфаем, блять, все зныщилы, мы не падлюки. Будет сделано просто. Мы втанкуем, там тем паче есть хилбот. а мы все опнем ему. Лечу к месту назначения. Тут апгрейднемось. Опа, 12 бомб. штучек. Окей. Мэтью, не, okay. не думай, что ты легко отделаешься. Когда бы это мне с тобой было легко? Мне казалось, О, тебе я уже ваншотую с истории. просто. сдавалось, а моя хорошая к месту назначения. О, хилбот. Да, да что? вообще, краса. Подтверждаю. А, а а как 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 минералы, как они уже и как не как как О, карту. Всю историю знищуем. Доброе. Подтверждаю. Ай, а блядь. Тихо, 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 тихо. знищуємо цю вежу. Ого, у нього гіперіонів тут, конечно, настакалось. Мені сделано. Мені пхилочку з них отримати. А, тут от лежить. А, так все. все, ми тут все зробимо у нього тут же бази немає, да? Все, це вже останнє. Офаємо. Підтверджую. О, і наші вже летять. На всякий випадок підлітаємо підлітаємо до Здавайся, хілочки. І все, їбаємо. Та йди в пізду. Метью, не испытывай моє терпіння. Ти сама во всьому виновата міра. Я хотів договоритися по-хорошому. Це правильно, все справедливо. А що Володим. мене так їбе? Неважливо. Є така історія. Ты победил. Ты уничтожил мою базу и завладел моим сердцем. Снова и навеки. Она очень странная. Пожалуйста, мы можем просто забрать полковника и наконец улететь? Этот бесчестный господин уже летит к тебе на моем шатле. Да вы с ума сошли! С чего бы мне помогать вам? Мы можем отправить вас обратно. Ладно, что вам нужно? Мэтью, теперь мне нужно заново собирать отряд, так что нам придется ненадолго расстаться. А я надіюсь на добре. <гум> Мені казали, що політики Домініона сума зброди. <гум> ну, от така файна місія вийшла. Всього на 17 хвилин, але, блін, для мене вона була Але ти ж собі спокійно, у тебе там юніти самостійно будуються, не треба цього мікроконтролю. Мансервіс, зв так званий. Ей подчиняются другие нейтральные матери стай. Они чувствуют твою силу и желают присоединиться к Рою. Матери стай, услышьте меня. Я передаю вам координаты вражеских объектов в секторе. Уничтожьте их. Сожгите их крепости во имя вашей королевы. И тогда вы сможете стать... Вот красиво Оце дуже красиво заработал. С возвращением матерей Стай, Рой снова станет единым. Ты очень близка к победе, моя королева. Мы вот, все и Саиробу. О, перевончик расстребнут до нас. Иша. Матерям Стай не нравится работать с тиранами. Они нужны для исполнения моих планов. Матери Стай хотят, чтобы мы уничтожили их потому что теперь они для нас бесполезны. Скажи им, что мы не будем этого делать. Такова моя воля. Хорошо, моя королева. Что то еще раз останним часом, так гипериончик. Вы что-нибудь нашли? Полковник Орлан взламывает сеть доминионы. У него есть час. Нет, Керриган. Ты слишком много на себя берешь. Если взлом обнаружат, Джима переведут в другое место или убьют. Я не буду рисковать только потому, что тебе не хватает терпения. И не нужно мне угрожать. Не, ну ведь по Сигма. А ты изменился за это время. Не только зерги эволюционируют. Хорошо. Я подожду, пока ваш эксперт не закончит. Да, мы что-то спробовали выебнуться, но нас поставила на место. Ну, бывает, такое и ти бывает. Да, хака. Тут не будет никакой эссенции. Я не могу собирать то, чего нет. Мы здесь, потому что такова воля королевы, не оспаривая ее приказы. Вот вот воно. Мне нужна только эссенция. Блять, молодой детям. Тебе пора научиться подчиняться мне изначальный зерк. Иди ко мне. Я получу твою эссенцию. Довольно. Загара не говорят моего лица. Дихака, не трогай эссенцию моего Роя. <звук> Блядь, ну это было смешно. Это была непогана сценка. Батурчик. Мы можем сами взломать сеть Доминиона. Тиранские системы нелепы. Проблемы со взаимодействием. Много факторов мешают запросу. Биология, язык. Значит, между нами возможно только элементарное общение. Верно. Процессы зергов отличаются. Несовместимы с машинными интерфейсами. Значит, все зависит от Валериана. Конечно, Батурчик идеальный кандидат в IT-контору. Он знает причину, чего он не может сделать что-то вообще легко. Ну, все, на цьому, все. Я дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. А з вами був Дюха Юей, і це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це світ геймінгу, в якому ми живемо.